Здравствуйте, дорогие друзья! Bonjour les amis! Сегодня новый урок. Aujourd'hui, une nouvelle leçon. Сегодня посмотрим эти слова. Combien, beaucoup, assez, peu, un peu. И каких использовать в фразах. Кстати, в этих видео изучаем эффективно французские серии, следуют одна за другой. Если вы не видели первые видео, я рекомендую вам их посмотреть, чтобы все хорошо понять. Вы готовы? Давайте начнем. Как сказать сначала повторение? Как сказать эти фразы на французском? В комнате стоит стул, в комнате нет словаря. Если кресло в комнате, что есть в комнате, что есть под креслом. Вы нашли? Посмотрим. В комнате стоит стул. Здесь есть два варианта. Можно сказать, dans la pièce il y a une chaise. Если предложение начинается с обстоятельства места, то употребляется оборот il y a. Здесь можно сказать тоже il y a une chaise dans la pièce. Это тоже правильно. Но если предложение начинается подлежащего une chaise, то употребляется глагол être. Une chaise est dans la pièce. В комнате нет словаря. Dans la pièce, il n'y a pas de dictionnaire. Когда это отрицание, после «pas» надо ставить «de» всегда. Dans la pièce, il n'y a pas de dictionnaire. Если кресло в комнате, если переводится как «y a-t-il», или «est-ce qu'il y a». Тогда можно сказать «y a-t-il un fauteuil dans la pièce?» или «est-ce qu'il y a un fauteuil dans la pièce?» Что есть в комнате? Что есть переводится как «qu'y a-t-il?» или «qu'est-ce qu'il y a». Тогда можно сказать «qu'y a-t-il dans la pièce?» или «qu'est-ce qu'il y a dans la pièce?» Что есть под креслом? Под переводится как «sous», мы же это видели. «Qu'y a-t-il sous le fauteuil?» или «qu'est-ce qu'il y a sous le fauteuil?» Сейчас урок. Сколько переводится как «combien». Но переводится как «combien», когда это «сколько» плюс глагол. Посмотрим. Сколько стоит эта книга? Combien coûte ce livre? Но сколько плюс предмет переводится как combien de. Надо добавить de всегда. Например, сколько книг на столе? Здесь есть два варианта. Вы можете использовать оборот il y a, дословно это сколько есть книг на столе. Вы можете использовать оборот il y a combien de livres sur la table, или вы можете использовать глагол être в множественное число. Combien de livres sont sur la table? Эти варианты правильные. Много. Много переводится как beaucoup. Например, я много поел.
j'ai beaucoup mangé. Обычно слова beaucoup ставится после вспомогательного глагола. Но это не обязательно. Но это лучше. J'ai beaucoup mangé. Можно сказать тоже j'ai mangé beaucoup. Но лучше j'ai beaucoup mangé. Много плюс предмет переводится как beaucoup de. Например, есть много карандашей под столом. Здесь вы можете использовать оборот il y a или глагол être множественное числа. Тогда можно сказать il y a beaucoup de crayons sous la table. Или beaucoup de crayons sont sous la table. Достаточно, довольно. Переводится как assez. EZ, произношение это звук E. Assez. Например, сегодня я достаточно работал. Aujourd'hui, j'ai assez travaillé. Слово assez обычно ставится после вспомогательного глагола. Aujourd'hui, j'ai assez travaillé. Здесь можно сказать aujourd'hui, j'ai travaillé assez. Но лучше aujourd'hui, j'ai assez travaillé. Достаточно, довольно плюс предмет переводится как assez плюс de. Думаю, что вы уже поняли. Например, ты купил достаточно фруктов. Tu as acheté assez de fruits. Мало переводится как peu. Это звук Ö. Слушайте. Peu. Например, вчера он мало работал. Hier, il a peu travaillé. Слово peu ставится обычно после вспомогательного глагола. Hier, il a peu travaillé. Но мало плюс предмет переводится как peu de. Например, есть мало яблок на столе. Здесь вы можете использовать оборот il y a или глагол être. Можно сказать il y a peu de pommes sur la table. Или можно сказать peu de pommes sont sur la table. Немного переводится как un peu. Un peu. Например, сегодня я немного работал. Aujourd'hui, j'ai un peu travaillé. И un peu ставится после вспомогательного глагола. Aujourd'hui, j'ai un peu travaillé. Слишком или слишком много переводится как trop. Например, вчера мы слишком много выпили. Hier, nous avons trop bu. И trop ставится после вспомогательного глагола. Hier, nous avons trop bu. Можно сказать hier, nous avons bu trop, но лучше hier, nous avons trop bu. Слишком много плюс предмет переводится как trop de. Например, вчера она купила слишком много груш. Hier, elle a acheté trop de poires.
Вот, это все на сегодня. Спасибо большое за ваше внимание, мои друзья. И до скорого pour de prochaines vidéos. Пока-пока. Au revoir.